В общем, товарищи, а вы знаете, почему я самый лучший продавец этого месяца? Потому что я самый хитрый продавец. А самое главное, что эта хитрость мне передалась по наследству. А вот почему я вам сейчас расскажу. В общем, история с одной стороны грустная, а с другой стороны веселая. Так вот, у меня есть такая чудесная тетя, которая просто гений самореализации. Потому что она у меня не просто тетя, она у меня и индивидуальный предприниматель, и медсестра, и фармацевт. В общем, 3 в одном. При всем при том, что у моей тети никогда не было медицинского образования, но зато у нее был супер-пупер медицинский справочник, в котором, знаете, что было написано? Что гангрену можно лечить сырым мясом. Ну а что, как вам такое, да? И вот один раз у нас были чьи-то похороны. Ну, там, знакомых через 3 колена, в общем. И у меня при этом был очень жуткий кашель. И вот гений, моя тетя привезла с работы какое-то барсучье говно в банке. И вот прям так упористо мне говорит, что нужно съесть это барсучье говно от кашля, и все пройдет. Ну, нихуя себе струя! И даже тогда, в 9 лет, у меня не было никакого фармацевтического образования, но я и то знала, что никакое барсучье говно мне не поможет. Нет, она мне говорит, поможет. Съешь, я тебе дам 2000. Ну, ни хрена себе поворота, чё? Конечно же, за 2000 я была готова съесть это барсучье говно. Ни хреновые деньги, между прочим, по тем временам. В общем, я беру вот эту вот ложку барсучьего говна и съедаю ее. И тетя мне такая протягивает 1000 рублей. Я говорю, ты же мне 2 обещала. На что она мне говорит, а вот за 2000, дорогая моя, тебе придется ни хреново поебаться. Да, абьюз. Был в семье такой абьюз, да. Это я. Ну хорошо, говорю, давай я съем твои 2 ложки. Ем я их, и она дает мне 2000. И уходит. И приходит через 2 часа. И знаете, что говорит? У нас ведь завтра похороны. Ну мы же там все скидываемся, давай 2000-то на гроб. Ну как, я как сидела, так и осталась сидеть. Ну как, собственно, на похороны и не подать. Товарищи, меня заскамила родная тетка. Родная тетка. И пришлось, блядь, дать. А куда деваться? И что получается? Я съела барсучье говно бесплатно. Кашель-то мой не прошел.